конце апреля на Маршалловых островах были обнаружены образцы детского сиропа от кашля, которые содержали примеси этиленгликоля именно в таких количествах, которые бы привели к гибели детей. Такие ситуации происходят постоянно. В прошлом году было как минимум 3 нашумевших случая в Африке, Индонезии и Узбекистане, когда погибли дети. Всемирная организация здравоохранения, например, указала, что за прошлый год погибло не менее 300 пациентов из-за загрязненных лекарственных препаратов. И получается, что такие детские сиропы от кашля, в состав которых входят снотворные вещества глицерин и пропиленгликоль, потенциально могут содержать примеси этиленгликоля. Откуда они там берутся? Может быть, это какие-то фальсификации. Но, скорее всего, это само производство этих препаратов не обеспечивает безопасность пациента. Причем интересный момент, что во всех этих случаях производителями были индийские предприятия.